Good evening, ladies and gentlemen. That's what I'm talking about. Thank you so much for coming to this wonderful event. This is Herman Jackson playing on the piano. Herman is a big guy. He played with everybody. He played with Stevie Wonder, with Aretha Franklin, and many, many others. He's playing now with our band. It's called Sasha's Block. We're playing jazz. We're trying to promote jazz, very classic jazz from 30s and 40s. And we were very excited that we were invited tonight. And I'm going to introduce you to the singer of our band, Karina Cooper. For you.
heaven, I'm in heaven. And my heart beats so that I can hardly speak. And I seem to find the happiness I see when we're out together dancing cheek to cheek. Heaven, I'm in heaven. And they catch the hang around me through the week. Seem to vanish like a gambler's lucky streak when we're out together dancing cheek to cheek. Oh, I like to climb a mountain and to reach the highest peak, but it wouldn't thrill me ever as much as dancing cheek to cheek. Oh, I'd love to go out fishing in the river or creek, but it wouldn't thrill me ever as much as dancing cheek to cheek. Dance with me, I want my arms about you, the charms about you will carry me through to heaven. I am in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak. And I seem to find the happiness I seek when we are together dancing cheek to cheek, to a cheek, to a cheek, to a cheek. I see when we out together dancing cheek to cheek. Heaven, I'm in heaven, and they catch the hang around me through the week. Seem to vanish like a gambler's lucky streak when we out together dancing cheek to cheek. Oh, I like to climb a mountain and to reach the highest peak, but it wouldn't thrill me ever as much as dancing cheek to cheek. Oh, I love to go out fishing in the river or creek, but it wouldn't thrill me ever as much as dancing cheek to cheek. Dance with me, I want my arms about you, the charms about you will carry me through to heaven. I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak. Seem to find the happiness I seek. Why aren't we out together? Why aren't we out together? Yeah, we out together. Together dancing. Together dancing. Dancing. Together dancing cheek to time. I love the memory.
inside, it's hard to let them go. Don't wanna lose control. I've broken hearts before who've truly loved. I thought that you were the one who deserves my love, my heart, my soul. And feelings are still strong. I was so happy. Jacob Nachman on the saxophone one again. Rudy Kay on the guitar. Karina Cooper, Igor Krylov, Herman Jackson, and me. Thank you very much. Для вручения награды Саша с Black Band на эту сцену приглашается Алекс Дурмашкин, президент American Russian Media, издатель журнала «Факт». Добрый вечер. Прежде всего хочу выразить слова благодарности и восхищения нашим очаровательным хозяйкам вечера, Тане и Люсе, за то, что собрали здесь такой гала-концерт, и мы все получаем удовольствие, они молодцы, а я думаю, что это станет хорошей традицией. И мне доставляет особое удовольствие вручить награду гала-концерта группе «Саша Блок», которая стала такая быстро восходящая звезда Лос-Анджелеса, капризного Лос-Анджелеса, который принял эту джаз-группу, и они успешно выступают и дают по 3 концерта в месяц, и все концерты с аншлагами. Я желаю им больших творческих успехов в будущем. И сегодня, наверное, отдам эту награду руководителю и основателю группы Александру Гершману. Но мы любим всех участников группы
всех музыкантов и, конечно, очаровательную певицу Карину. Огромное спасибо за поздравления. Мы даже не ожидали, что будет такое событие. Хотим тоже вас поблагодарить и Таню, и Люси за то, что они делают. Мы с ними уже неоднократно делали разные программы. И действительно у них завидная энергия, завидный энтузиазм. И все очень красиво организовано. Огромное спасибо, что вы нас пригласили. Огромное удачного спасибо, вечера. Что отозвались. Мы знаем, что очень плотный график у группы Sasha's Block Band. И мы аплодисментами провожаем всех, кроме одного. We'll be right back.
пригласите нашего гостя Лоренс Шершер. Лоренс был участником второго сезона нашей программы и в оригинальном жанре стендап-комеди. Я надеюсь, вам понравится наш доморощенный свой человек в Голливуде. Hello, hola, barev, and привет! So welcome everybody. My name is Lawrence, or you, или по-русски вы можете меня назвать Lawrence. Что за имя Лоренс? Я здесь родился. Хватит просить этот вопрос. Про чего этот еврей говорил вообще? В джим ему надо лучше. Я знаю. If you can understand me, let me hear you say da. Да. Вы что, не русские? Вы знаете, очень редко бывает, что песня так сильно надоедает, что хочется уши отрезать. И это сейчас я говорю про этот новый Gangnam Style. Вы все знаете эту песню? Ужас. Я в первое время думал, что это реклама для презерватива. Опа, Gangnam Style. Ту-ту-ту-ту. Вы знаете, я вырос здесь в Лос-Анджелесе. Это значит, что у меня очень много армянских друзей. И это для вас всех, армяне. И я подумал, что из-за того, что я комедиан, я подумал, может быть, первый комедиан был армянин. Я очень люблю тусоваться в русском клубе и в русских ресторанах. Мне очень это нравится. Но я хочу один день открыть свой русский ресторан здесь, в Лос-Анджелесе. И я хочу имя дать этому ресторану. Тот имя, которое скажет, какой у тебя будет там, как сказать, I'm going to say it in English. I want to name my restaurant to give you an idea of how you're going to feel when you leave. Which means, я хочу назвать свой русский ресторан «Ужас». Потому что кто-то меня позвонит и скажет, «Лоренс, где ты?» Я в ужасе, бля. Заберите меня. И все будут иметь хороший тайм в моем ресторане, все будут хорошо кушать и пить, и все будут в ужасе, когда уйдут. I want to thank very much Tatiana and Lucy. Give them a hand. I think it's beautiful what they're doing, everybody. It's a beautiful thing. Bringing all us Russians together. Even if we don't belong at a Russian show. Thank you very much. You ladies are beautiful. И для награждения Лоренса Шершера на эту сцену мы приглашаем Татьяну Радзинек, представитель West Hollywood City. Добрый вечер, дамы и господа. Я думаю, что Лоренс выступал в одном из самых сложных жанров. Вы по-русски понимаете, да? Да, я понимаю. В одном из самых сложных жанров и, безусловно, имел успех. И я думаю, что на этой сцене вы появляетесь не последний раз. Желаю вам всего самого хорошего и успеха. Спасибо. Спасибо, Татьяна, за поздравления. Прекрасный композитор. Автор своих песен. Да, исполняет свои песни. Актриса. И красавица. Просто красивая девушка. Встречайте аплодисментами Таис Фронт.
Аплодисменты нашей Таис. И для вручения награды Таис Фронт «Какие люди Голливуде 2012» на эту сцену мы хотим пригласить издателя газеты «Эхо недели» Алекса Залевского. Добрый вечер. Я хотел бы сказать пару слов. Во-первых, спасибо большое организаторам Татьяне и Люсе. Прекрасный вечер. Давно я такого не видел. И, естественно, наши прекрасные исполнительницы, прекрасный город. Спасибо вам большое тоже. Спасибо огромное, чудесная такая награда, чудесная такая звездочка.
Я желаю, чтобы наша русская звездочка еще себя показала в Голливуде. Я думаю, сейчас как раз-таки время заявить о себе, и давайте будем стараться это сделать во славу небес, чтобы Бог нам помогал, потому что я считаю, что у нас очень много русских талантливых людей. И спасибо огромное организаторам, кто организовали сегодняшнее мероприятие, чудесное мероприятие. Спасибо Танечке, спасибо Люсеньке, спасибо большое, гости дорогие, что вы пришли. Спасибо, дорогая. А шоу продолжается, и специальное слово я бы хотела сказать нашему следующему гостю. Потому что этот гость – это самородок. Это гость второго сезона нашей программы. Это гость, который перевернул в 21 веке наше сознание о музыкальной культуре, потому что он бард. В 21 веке он бард, автор своих песен, поэт. И просто замечательный человек. Встречайте аплодисментами нашего Сергея Агабабяна. Добрый вечер. Мне очень приятно сегодня выступать здесь, на этой сцене. В первую очередь я хотел бы поблагодарить всех организаторов этого концерта, а также всех вас, кто пришел сегодня нас послушать, посмотреть на нас, поддержать. Стихи называются «Орфографический словарь моих идей». Орфографический словарь моих идей, ошибок полон, нелитературен. Стихами выражены мысли те, что менее всего культурны. Моей поэзии притворство и игра сметает быт обыденного пения. Я никогда не рифмовал слова, лишь только смысл слова откровение. Лишь только слово первозданный смысл передаю я в рифме отраженный. Перемежая чувств пристойных пыл со строчкой не совсем покорной. Цензурой баловались и рифма, и строка, но белый свет им ни за что не видеть, ведь белая, как снег, строфа, души коснувшись, вычерность очистит. И хочется мне верить, что порой осенней или даже зимней, проникнув философией самой, течение идей моих не стихнет. Не стихнет и не замолчит, кого-то оскорбив, спасет от ртути, что всех на свете мудрых нарочит. Одна моя, пусть иногда без сути. Спасибо. И живу, и дышу понемногу от отчаяния трепетных лет. Ни подвластен, ни черту, ни богу, пробужденный в страданиях поэт. И не лечит души моей раны медицина, бессильна она, лишь сжигает мне сердце пожаром современности нашей среда. Что ж, наверное, такая доля, видно, жребий мне выпал такой. Дураку лишь дороги да воля, будто в них обретет он покой. Нет, покой даже мне не снится нынче в сумерках призрачных дней. Мне спокойно так редко спится, заблудившись в просторе полей. И не слышать ни зова, ни крика, ибо я, пробудившись от сна, может громко, а может тихо, прокричал бы, что жизнь спасена. Только нет счастья бури громов, в утешение один ответ. На печаль, на отчаяние стоны обречен настоящий поэт. На печаль, на отчаяние стоны обречен настоящий поэт. Спасибо большое.
Я нынче никуда не тороплюсь. Стремление к высшему, зажатый в тесный вакуум, лишь тихим стуком бьющимся об грудь, мне сердце изнутри пульс посылает на ум. Какие же мысли тот поток несет в себе? В отнюдь не старый, но усталый мозг мой, уставший спорить сердцем о тебе, об красоту твою, когда-то обожженным, по лабиринту дней иду глухой тропой. То дождь в лицо, то ветер, то метели, лишь снимок фотографии немой. В час пик натянет нерв на исхудалом теле, холодной дрожью пробегают дни. По гладкой коже судорожным движением, ах, если б знали глупые они, не лечит время, что нету в нем спасения, но только мне сдаваться не к лицу. И я карабкаюсь по вертикали будни к горизонтальному железному торцу своих надежд, а может быть безумий. Что ж значит есть стремление пока? Постукивает в грудь тихонько сердце, пульсации крови потока у виска. Мне на ум мысли, посылая нежно, мне на ум мысли, посылая нежно. Спасибо. Нам не впервые жизнь начинать сначала. И не в последний раз нам умирать. Вокруг слова, слова, а вот поступков мало. За что жизнь так хотелось бы отдать? Страницей чистой вы себя подчас не тешьте, ведь прошлого дотла, увы, не сжечь. Жить нужно так, на этом белом свете, чтоб и на том хотелось умереть. А впрочем, каждому свое, всего навалом. В поступках слова можно оправдать, ведь не впервой жизнь начинать сначала, и не в последний раз нам умирать. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо, Сергей. Спасибо огромное. А Сергей гость из Сан-Франциско. Мы хотим представить огромного человека, с которого знают все. Для вручения звезды Сергею мы хотим эту возможность предоставить композитору, народному артисту СССР Константину Арбеляну. Сережа, подойди к маэстро. Спасибо большое всем. Для меня это большая честь. Ну, во-первых, потому что это моя первая награда. А во-вторых, потому что я ее получил из рук. Ну, не будем перечислять все регалии этого человека, просто живая легенда. Спасибо большое, Константин Арбеляну. Спасибо большое. Спасибо. Очень приятно. Спасибо, что пришли. Спасибо за внимание. Сейчас на сцену приглашается Олег Свит. Какие люди в Голливуде? Не знаю, что будет сегодня, не знаю, что будет потом. Просто иду вдоль дороги, твердо знаю, где.
где-то рядом с тобой, рядом с тобой. Скамейка у дома пустует, раньше ты была где-то здесь, сердце по тебе так тоскует, с неба посмотри и ответь. Во что ты веришь, живя там, смотря на всех взором маня, может, это была мечта наша, ветром быть уходя. Уходя. Муза, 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 муза завтрашнего дня. Ты солнце жизни моей, словно палочка из огня. Спасибо. На эту сцену для награждения Олега Свита, генерального директора радиостанции «Волна ФМ» Станислава Клинникова, вручить почетную звезду. Спасибо. «Какие люди в Голливуде» 2012 года, 21 века, планета Земля. Олег творит чудеса не только на сцене, но и в жизни. И мне выпала честь поздравить и вручить вот эту звезду человеку. Он еще не знает, что я ему буду вручать, поэтому небольшая предыстория. Мы каждый месяц выбираем слушателя месяца, ведущего месяца, и мы постоянно спорим на радиостанции о том, кто это может быть. Но один человек в Южной Калифорнии, о котором мы не спорили, мы договорились о том, что этот человек поет сердцем. Этот человек был Олег Свит. Мы его очень любим, ценим, и я надеюсь, вы все сейчас услышали, как он творит чудеса благодаря музе, который у него есть. Мы тебя очень любим, Олег. Это звезда для тебя. Спасибо. Вот ты у нас. Спасибо. Встречайте, певица, композитор, трехкратная финалистка конкурса песенников Billboard Magazine, участница музыкального фестиваля камерной музыки в Беверли-Хиллз. Да просто красавица, Елена. Елена.
для вручения награды очаровательной Елеане мы на эту сцену хотим пригласить еще одного издателя, еще одной очень популярной единицы средств массовой информации. Это издателя журнала «Горожанка». Для всех красавиц-горожанок Яна Санакина приглашается на сцену, чтобы поздравить Елеану с участием в нашем гала-концерте. От лица всех артистов, я надеюсь, никто не возражает, я хочу поблагодарить создателей этого шоу, прекрасного концерта и ТВ-программ «Какие люди в Голливуде», Татьяну и Люсю, наших первых девушек, которые вообще вылетели в космос, выделили голливудских артистов, независимых артистов, которые стремятся к чему-то, создают и хотят вызывать у вас эмоции, слезы и просто улучшать вашу жизнь. Время, знаете, для награды. Да, еще вчера вечером я засыпала с мыслями, что я не смогу приехать сегодня на этот вечер, и я была очень огорчена этим. Но сегодня я здесь, я очень рада, что у меня есть такая прекрасная возможность познакомиться с вами, и я желаю всем вам счастья в наступающем новом году, и особенно хочу сказать большое спасибо вам, девочки, что вы делаете такое большое дело, потому что я знаю, что это очень большой труд, я вас прекрасно понимаю. Все вы по-своему красивые и талантливые. И я надеюсь, что после Татьяны Сарычевой, которая была на обложке журнала «Горожанка», каждая из вас будет следующая. Я с удовольствием сделаю с вами интервью. Спасибо. Спасибо. Спасибо, Елеана. Огромное спасибо. Я надеюсь, что эта звезда ляжет в коллекцию наград и будет дома напоминать всегда о вашем участии. На самом видном месте. Это приятно. Спасибо. Поют Люба Успенская, Михаил Шуфутинский, Александр Маршал, Алла Пугачева, Светлана Портнянская, Маша Распутина, сестры Роуз и многие-многие другие. Да и он сам великолепно поет. Не зря же его называют русским Фрэнком Синатрой, а в России мистер Кабриолет. Вы уже догадались, о ком речь? Встречайте, трижды лауреат песни года, лауреат многих международных телефестивалей, Гэри Голд. Красиво жить не запретишь, Монте-Карло. Я отвезу тебя, малыш, Монте-Карло. Ах, как хочу с тобою быть, Монте-Карло. Ах, как хочу тебя любить, Монте-Карло. Ну давай все по-новому начнем, и кривые зеркала все разобьем. Никогда друг другу мы не будем лгать, чтоб любовь свою навек не потерять. Старый ссор мы с тобой сожжем дотла, и не вспомним про кривые зеркала. Грянет гром небесный и пройдет гроза. Будем мы смотреть в любимые глаза. Пропади, пропади ты пропадом. Пропади, пропади ты пропадом. Все теперь позади. То кричу я тебе, то шепотом, то
кричу я тебе, то шепотом говорю: уходи. На другом конце стола тот, с которым ты была, тот, с которым провела лучшие года. На другом конце стола тот, кого с ума свела, но потом мосты сожгла навсегда. Ты как скатерть самобранка, погуляла и летишь, ты девчонка хулиганка, и другой быть не спешишь. Я как скатерть самобранка, погуляла и лечу, я девчонка хулиганка, и другой быть не хочу. Стойте так, мы все уладим, снова выпьем, мы нальем, душу смятую разгладим, живы будем, не помрем. Стойте так, мы все уладим, снова выпьем, мы нальем, душу смятую разгладим, живы будем, не помрем. Ни того, ни другого, ни третьего не добился я в этой стране. Возвращаюсь теперь в Шереметьево и забудь навсегда обо мне. Зашелестела зелень в потайном кармане, пойду с друзьями куда-то отдохнуть. У Шафутинского, у Миши атамана играю так, что и под утро не заснуть. В Приморском слушаю я русского Том Джонса, я в зодиак бегу и в дождик, и в мороз. В Националь спешу я до восхода солнца, там Могилевский, там красотки Систер Строс. Там Монте-Карло, Гарри Голд, кабриолете, там Вилли Токарев, там Люба, там Гулько. И обязательно поеду я в Россию, хотя Россия далеко и высоко. Еще не поздно, еще не рано, не ухожу я без ресторана. А я гуляю, а я хмелею, и ни о чем, представьте, не жалею. Еще не поздно, еще не рано, не ухожу я без ресторана. А я гуляю, а я хмелею, и ни о чем, представьте, не жалею. И для награждения нашего великолепного Гэри Голда я хочу пригласить еще одного нашего друга, еще одного представителя средств массовой информации, издателя журнала «Запад-Восток» Геннадия Котлерчука. Большое спасибо, друзья. Я хотел бы воспользоваться этой секундой и поблагодарить всех присутствующих за то, что вы любите искусство, любите музыку, и все сегодня здесь собрались. Большое вам спасибо. Для меня действительно большая честь с таким человеком, как вы, рядышком и рядом, и вручать вам эту награду, которую вы действительно заслужили. Также я хочу поблагодарить тех людей, кто создали, которые сделали из обычной фразы, какие люди в Голливуде сделали это шоу и собрали всех нас. И также всех тех, кто помогал, также Люсе и Татьяне в этом шоу. Еще раз спасибо вам всем за то, что всех нас собрали, и мы, с моей стороны, буду всегда помогать для продвижения. Спасибо, спасибо. Шоу. Спасибо. Нам очень нужна ваша поддержка. Уважаемые гости, от имени всех ведущих этих изумительных женщин, Татьяны и Люси, от имени администрации этого чудесного помещения, я хотел бы пожелать всем вам счастья в наступающем новом году. Всем вам счастья и крепкого здоровья. Будьте здоровы. Спасибо, Гарри.
уж мы распелись. Да, раз уж раз уж Гарри Голд распел нас. Да, распеваться продолжит наша певица Татьяна Сарычева. Сегодня впервые с этой сцены звучит новая песня в исполнении нашей очаровательной поющей ведущей. Эту песню написал для меня мой друг Виталий Гончаров. Аплодисменты Виталию. Аплодисменты, спасибо. Его глаза горят, как два огня. Они так жадно смотрят на меня. А я девичью гордость берегу. Но устоять перед ним я не смогу. Награды Татьяне Сарычевой за премьеру песни и за, естественно, непосильный вклад в развитие русского Голливуда приглашается на сцену наш любимый Гарри Голд. Уважаемые гости, я эту семью знаю уже много лет. Я знаю Таниного брата Сергея Сарычева, потрясающего, талантливого певца. Он заслуживает аплодисментов. Смелее, смелее! И у меня такое впечатление, подозрение, что вот весь этот талант с генами переходит семейно. И поэтому я с большим удовольствием хотел бы подарить, Таня, это для вас от имени всей публики. Ваши аплодисменты, пожалуйста, Татьяна Сарычева.
долгожданную. Многие из вас переехали именно этот голос услышать с этой сцены, увидеть уважаемую певицу нашего города. Будем приветствовать громкими аплодисментами Светлану Портнянскую. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо вам большое. Выходите со сцены. Сегодня мы будем вручать вам звезду. Это ваши поклонники. А ваши поклонники вручать вам цветы. Спасибо, что приехали. Мы знаем, вы очень загруженная певица. Но, тем не менее, мы хотим, чтобы у вас дома на память всегда была звезда русского Голливуда, чтобы она напоминала вам о сегодняшнем гала-концерте, о наступающем Новом Годе, Хануке и Рождестве. Спасибо, девочки, спасибо большое. Спасибо.
Спасибо. Шоу первого сезона, лауреаты фестиваля «Песня 91» в Москве, авторы-исполнители многочисленных хитов Леон, Арсен Петросовы и очаровательная Сандра Петросова. И все это вместе экспресс-бенд Леона Петросова. Встречаем аплодисментами. Добрый вечер. Спасибо. Спасибо, Танечка, спасибо, Люся. Поздравляем это прекрасное шоу с юбилеем. Поздравляем всех с наступающими праздниками. С вами Леон, Арсен и Сандра Петросова. Все эти песни для вас сегодня. Слова и музыка Леона, Арсена Петросовых. Специально для всех присутствующих в этом зале. Поздравляем со всеми праздниками. Поехали! I will love.
Для вас Сандра Бедусова. Как всегда с тобою в ссоре, не понимая, в чем же суть. Мы не найдем ответа в споре, и этим счастье не верну. Мне не забыть любовь и ласку, что ты дарила мне тогда. У нас все было словно в сказке, куда исчезло все, куда. Ты для меня словно птица в раю, песни любви для тебя я пою. Все, что с тобой нам пришлось пережить, нам никогда не забыть. Прошли года, менялись лица, но предо мною ты опять. Вновь листая все страницы, я так хочу тебя обнять. А может все начать сначала, прийти к истокам наших чувств, где мы лицом к лицу без грима вернем любовь, забудем груз. Ты для меня словно птица в раю, песни любви для тебя я пою. Все, что с тобой нам пришлось пережить, нам никогда не забыть. Опа! Эй! Я не вижу ваши руки! Поехали, поехали, гуляем! Еще раз поем все вместе. One, two, one, two, three, four. Ты для меня словно птица в раю, песни любви для тебя я пою. Все, что с тобой нам пришлось пережить, нам никогда не забыть, нам никогда не забыть, нам никогда не забыть. Для вас его бедоса! Кайфуем, сегодня мы с тобой кайфуем, а я опять тебя целую и забываю обо всем. Louder, louder, come on! Опа! Кайфуем! Сегодня мы с тобой кайфуем! Молодцы! А я опять тебя целую и забываю обо всем. Кайфуем! Тебя я сам себе ревную. Да просто мы с тобой кайфуем, не вспоминая ни о чем. Тихо-тихо сердце бьется от любви. Ты расслабься и в глаза мне посмотри. В этот вечер нам с тобою по пути. Мне красивой такой не найти. Кайфуем, сегодня мы с тобой кайфуем, а я опять тебя целую и забываю обо всем. Кайфуем,
вовсе не ревную. Да просто мы с тобой кайфуем, не вспоминая ни о чем. Поздравляем всех с наступающими праздниками! Кайфуйте от любви! Для вас наш мировой мегахит «Слова и музыка» Леона и Арсена Бедосовой. Лос-Анджелес, кайфуем! Поехали все вместе! Everybody say! И кайфуем! Кайфуем! Сегодня мы с тобой кайфуем! Тебя ценю и забываю обо всем. Кайфуем, тебя я сам себе ревную. Да просто мы с тобой кайфуем, поздравляем, не вспоминая ни о чем. Thank you. Спасибо. Спасибо. Благодаря тому, что сам Бог велел сегодня увидеться вместе на этой сцене, наши звездные гости сегодня здесь. Арсен, великолепная Сандра, Леон. Спасибо отцу за то, что вы есть. Спасибо Люси, Тане за такой прекрасный праздник. Спасибо вам за такой великолепный теплый прием. И, конечно же, мы благодарим всех вас, что вы сегодня наполнили этот зал своими аплодисментами, наполнили этот зал своими улыбками. Добрый вечер, Алекс. Очень рады видеть вас. Спасибо, что пришли. Как вам понравился концерт? Я в восторге. Все прошло совершенно прекрасно. Вы собрали весь Лос-Анджелес полюбоваться звездами Голливуда, и это прекрасно. Я очень доволен. Очень хороший концерт, очень понравилось. Спасибо, Татьяна, Люся, спасибо за приглашение. Красивые актеры. Это очень красивая русская община в Голливуде. И спасибо вам за то, что вы показываете талант. Очень хорошо, это был очень фан. Спасибо вам вдвоем. Оба вам спасибо. Я очень горд, что вы меня позвали на это. Это было очень интересно. Это был мой первый русский ивент, что я сделал, это очень хорошо прошло. Я очень impressed с вами, что так красиво, так очень тепло все произошло. И душевно. Спасибо. Душевно. Понимаете, в преддверии Нового года и после Дня Благодарения нравится все. А сегодня то, что я видел, и то, что я почувствовал, атмосфера, дружба, профессионализм, все было то, что надо. Что я могу сказать? Это была уникальная возможность для русских голливудских артистов проявить себя, показать свое искусство, показать, на что мы способны. И спасибо вам, какие люди в Голливуде, за такую возможность, предоставленную нам, независимым артистам, показать себя на сцене. Публика очень радушно меня приняла. Спасибо большое. Я так счастлива, что сегодня выступила здесь и смогла исполнить свои песни. Спасибо. Девчонки, просто кайф.
Просто я ожидал от вас такого, но такого не ожидал. Я очень, очень завидую тем, кто впервые в следующий раз увидит это шоу, во-первых. Во-вторых, я очень сожалею, что многие из наших близких и друзей не посетили его, потому что, ну, такое, мне кажется, не повторится уже. Большое спасибо за честь, которая была оказана мне. Вы меня пригласили, я с удовольствием пришла. Концерт замечательный. Вашим усилиям нужно отдать низкий поклон. Спасибо. Спасибо большое. И так держать. Ну что, мы это сделали. Мы завершили наш гала-концерт. Впервые в Лос-Анджелесе, в Голливудщине и в Южной Калифорнии гала-концерт со всеми звездами русского Голливуда состоялся. И мы поздравляем всех наших гостей, что они стали частью истории русского Голливуда. И, конечно же, огромное спасибо всем организаторам, нашим партнерам, нашим друзьям за поддержку. И до встречи в следующем году. С наступающим вас Новым годом! А также с Рождеством, Ханукой и всем прекрасного настроения!